Добро пожаловать на канал «Это вкусно». Сегодня готовим тарталетки с начинкой из малинового курда и фисташкового крема. Мы едим десерт глазами, а значит он должен быть красивым. Я приготовлю не обычные тарты, а по мотивам красного бархата. Есть торт «Красный бархат», капкейки, пирожные и даже блины. А у меня будут тарталетки. Надеюсь, вы их оцените. Досмотрите видео до конца, и вы узнаете, как правильно готовить тарты из песочного теста так, чтобы они получились хрустящими, рассыпчатыми и очень вкусными. Ну а чтобы не потерять этот рецепт, подписывайтесь на мой канал и нажмите на колокольчик. Тогда вы точно не пропустите следующие видео. И, конечно, я жду от вас комментариев и лайков. Итак, для песочного теста мне понадобится 250 грамм пшеничной муки, 30 грамм миндальной муки, 90 грамм сахарной пудры, 55 грамм яиц, это одно большое яйцо, 120 грамм сливочного масла, щепотка соли и пол чайной ложки красного красителя. Просеиваю в чашу миксера муку, сахарную пудру, миндальную муку и щепотку соли. Туда же отправляю порезанное мелкими кубиками холодное сливочное масло. Масло обязательно должно быть холодным. Это первое важное условие. Это тесто вообще не любит высоких температур. Если у вас на кухне жарко, то вы можете охладить и все сухие ингредиенты прямо с чашей миксера, положив туда еще и насадку и поставив ненадолго в холодильник. При помощи насадки весло нужно смешать все ингредиенты до состояния крошки, чтобы не осталось нерастертых кусочков масла. На это может уйти минут 5. Должна получиться вот такая крошка. Разобью холодное яйцо, размешаю его вилкой и добавлю к нему половину чайной ложки красителя. Еще раз все размешаю, чтобы краситель распределился, и выливаю все это на песочную крошку. После этого тесто долго замешивать не нужно, так как масло начнет таять. Как только все соединилось, выключаю миксер. Делю тесто на две части. Первую часть выкладываю на лист пергамента, накрываю вторым листом и начинаю его вытягивать скалкой. Вот таким образом. Можно и просто раскатывать, но катать лучше в одном направлении, так как пергамент начинает собираться под скалкой и тесто получается не идеально гладким, а с заломами. Если такое произошло, то просто снимите верхний лист и снова накройте им тесто и продолжайте раскатывать. При этом можно тесто перевернуть. Идеальная толщина теста для тартов 2-2,5 мм. Удобно пользоваться скалкой с ограничителями, тогда толщина теста будет ровной по всей поверхности. Я специально ее заказывала на AliExpress, и это первый раз, когда я ее использую. Но если ее нет, то можно положить с двух сторон теста обычные деревянные линейки и катать по ним скалкой. Так тоже получится равномерный слой. Первую часть теста отправляю в холодильник и раскатываю оставшееся. Тесто должно стабилизироваться в холодильнике 4 часа. Только после этого можно будет формировать тарты. Это тоже важный этап приготовления тартов из песочного теста. Вторая часть теста тоже готова. Отправляю и ее в холодильник. За это время подготовлю начинку. Для фисташкового крема мне понадобится фисташковая паста. У меня есть сырые фисташки, поэтому готовую фисташковую пасту я не покупала, я сделаю ее сама. Для этого возьму 200 грамм сырых фисташек, залью их кипятком и дам постоять минут 10. Затем воду солью и промою их под холодной водой. Можно даже подержать в холодной воде их пару минут. Затем воду сливаю и немного просушу их салфеткой.
После такого шока фисташки легко чистятся. Чувствую себя Золушкой. 20 минут и 200 грамм фисташек очищены. Просушу их немного на полотенце и выложу на противень. Духовку включу на 70 градусов и просушу фисташки, время от времени их перемешивая. Через 2 часа фисташки высохли. Теперь их нужно обжарить, чтобы раскрыть аромат. Но лучше это делать в духовке. Разогреваю ее до 160 градусов и обжарю фисташки на противне 15 минут. Вот теперь они готовы. Переложу их на тарелку и дам полностью остыть. После этого начинаю их измельчать при помощи блендера. Из всех орехов, из которых я делала пасту, фисташки нужно взбивать дольше всего, чтобы они смягчились и начало выделяться масло. У меня блендер не очень мощный, поэтому я даю ему время от времени отдохнуть, чтобы он не перегрелся. Для того, чтобы процесс пошел немного быстрее, можно добавить 1-2 чайные ложки растительного масла без запаха. Вот уже начало выделяться масло, постепенно орехи начинают превращаться в пасту. Да, процесс этот не быстрый, но и не сложный, зато вы получаете 100% натуральную фисташковую пасту. Вот что у меня получилось в итоге. Меня вполне устраивает такая консистенция, поэтому больше взбивать я не буду. Паста получилась очень вкусной, ароматной и вот такого красивого насыщенного цвета. Мое тесто уже стабилизировалось, можно начинать формировать тарты. Достаю из холодильника первый пласт теста вместе с полкой. Это очень удобно, потому что тесто не соприкасается с теплой столешницей и не успевает нагреваться. А легче всего работать именно с холодным тестом. Выпекать я их буду на перфорированных ковриках. Формочками этими я пользуюсь постоянно. Они из термопластика, перфорированные, ими я вполне довольна. Снимаю пергамент, вырываю тесто, переворачиваю формочку и немного стучу ею о противень. Тесто опускается на дно формы. Можно немного помочь руками. Вырезаю следующие заготовки. Оставшееся тесто пока уберу в холодильник, а затем его снова раскатаю, стабилизирую и вырежу тарты. Достаю вторую часть теста и вырежу стенки тартов. Высота формочки 2 см, но я сделаю чуть больше, а потом лишнее просто срежу ножом, и таким образом получится идеально ровный край. При помощи металлической линейки вырезаю ровные полоски. Так как диаметр формы 8 см, то длина этой полоски должна быть примерно 24-25 см в зависимости от толщины теста. Переношу полоску в форму и слегка придавливаю ее к стенкам. Если получится небольшой нахлест, то лишнее тесто аккуратно подрежьте ножом. А если вам немного не хватило длины, то вставьте маленький кусочек, потом разгладьте руками. Главное, опустите полоску на дно формы, чтобы не осталось зазора внизу. Если вы еще не закончили, а тесто нагрелось и стало мягким, охладите его и продолжайте дальше. Вот такие тарты у меня получились. Отправляю их в морозилку на 30 минут. Тесто должно выстояться в формочках, тогда оно не будет сползать в процессе выпечки. Это тоже очень важный шаг, которым не нужно пренебрегать. Духовку разогрейте до 160 градусов. С уже замороженных тартов срезаю ножом лишнее тесто, и получается идеально ровный край.
сразу ставлю в разогретую духовку. Выпекайте тарты 15-20 минут. Ориентируйтесь по вашей духовке. Свои я выпекаю ровно 20 минут. Нужно достать их из формы и дать полностью остыть, желательно на решетке. Формы очень легко снимаются, ничего не пристает, корзиночки получаются ровненькими, очень красиво смотрится перфорация от коврика. В общем, красиво, как ни крути. Из данного количества теста получается 15-16 тарталеток. Все зависит от толщины ваших заготовок. Напечь их можно заранее, они прекрасно хранятся в коробке или контейнере. Только не ставьте их в холодильник, они не будут хрустящими. У меня на канале есть еще рецепт тарталеток с 3 разными начинками. Ссылку на них я оставлю в описании под этим видео. Обязательно посмотрите. Приступим к приготовлению фисташкового крема. Для него мне понадобится 250 грамм белого шоколада, 250 грамм жирных сливок, 60 грамм фисташковой пасты, 350 грамм сливочного сыра. Шоколад заливаю горячими сливками, даю ему немного подтаять и пробиваю погружным блендером. Затем добавляю фисташковую пасту и снова пробиваю блендером. У меня получился фисташковый ганаш. Накрываю его пленкой в контакт и ставлю в холодильник на стабилизацию на 6-8 часов, можно на ночь. Теперь малиновый курд. Для него мне понадобится 600-700 грамм малины или 300 грамм готового пюре, 5 желтков, 70 грамм сахара, 15 грамм кукурузного крахмала, 50 грамм сливочного масла. Сначала приготовлю малиновое пюре, но вы его можете использовать уже готовое. Малина у меня замороженная, я ее даже не размораживаю, высыпаю в сотейник и проварю минут 5. Затем пробью ее блендером, можно просто размять толкушкой для пюре и протру через сито. У малины достаточно крупные косточки и лучше, чтобы они не попадали в крем. Вот сколько косточек осталось в сите, а вот какое гладенькое пюре получилось. Смешиваю желтки, сахар и крахмал, собью это блендером. Добавляю малиновое пюре и еще немного собью, чтобы все перемешалось. Я делаю крем только для половины тарталеток, поэтому ингредиентов у меня меньше, но в рецепте указано количество на полную порцию. Ставлю на плиту. При постоянном помешивании довожу до загустения. Вот так заварился курд. По сути, это тот же заварной крем, только не на молоке, а на ягодном пюре. Добавляю размягченное сливочное масло и пробиваю эмульсию. Перекладываю в другую емкость, накрываю пленкой в контакт и убираю в холодильник на несколько часов на стабилизацию. Фисташковый ганаш стабилизировался, можно взбивать крем. Холодный сливочный сыр взбиваю миксером буквально минуту-полторы. Добавляю сразу весь ганаш и еще раз взбиваю крем.
Вот такой воздушный он получается. Если вам хочется более насыщенного цвета, то можете добавить краситель, но мне нравится так. Немного вымешаю крем лопаткой, чтобы убрать лишний воздух, и кроме этого я выкладываю его на пищевую пленку и плотно сворачиваю. Так я избавляюсь от лишнего воздуха. Насадку я выбрала «Открытая звезда». Ей я пользуюсь для отсадки эклеров. Отрезаю один край пленки и вставляю в кондитерский мешок. Малиновый курд я тоже переложу в кондитерский мешок для удобства. Вот теперь все готово для сборки тартов. Распределяю курд. Затем отсаживаю крем. Здесь уже включайте свою фантазию. Хорошо было бы добавить еще свежие ягоды малины, но сейчас не сезон. Вот такие медальки я испекла из остатков теста. Ну а сверху, конечно же, рубленые фисташки. Вот такой он тарт «Красный бархат» с легкой кислинкой малинового курда и вкусом фисташек. В общем, готовьте, пробуйте и не забывайте следить за нашими выпусками. Ну и конечно, чтобы не пропустить новые вкусные рецепты, подписывайтесь на мой канал и поддержите меня лайком.